Всем доброго дня. Сегодня на ремонт это у нас GLK 300 дизельный Mercedes на полном приводе. Здесь производится замена передних рычагов. Также под замену пойдут рулевые тяги, наконечники. Ну, почти все шаровые тут стучат у нас. И наконечники в том числе. Запчасти будем ставить хорошей фирме. Фирма Saks, фирма TRV, тяги у нас ACTR и GQ. Потом дальше поедет на опор. Также опорные чашки тоже. Пробег точно не помню, но здесь до сих пор все заводское стоит на самой машине. Идет полным ходом разбор. Вовремя обслуживайте машину, дорогие товарищи.